Так, всем привет. Вот у нас Honda CR-V 2008 год, 2 литра механика. Получается, обшиву двери снял. Слышится вот какой-то непонятный стук где-то вот в районе динамика внизу, вот оттуда. То есть в двери трогаю, есть какая-то при стуке вот вибрация, да, что стук откуда-то оттуда идет. В районе как будто нижней петли. Ну непонятно откуда. Вот такой вот стук. Вот. Вот когда кузов играет при проезде неровности, вот такой вот тычок, стучок такой. Так уже заманал этот, когда вот по буеракам, по всяким едешь домой, ну, дорог у нас нет. Вот заднее колесо упало как бы на ровную поверхность. Может, было у кого такое? Отпишитесь.